для раунда, который нам нужен. Вот этот дым в окно. Черная точка слева от нее. Поднимаешь вверх, ложишь горизонтальные полоски прицела на провод. Дал дым. Залетает. Закрывает с двух сторон. Отсюда и отсюда. Дым в коннектор. Сходишь напротив этой деревяшки. Даешь по маленькому кирпичу. В середине от него. Не, в середине кирпича слева от здания. Ударяются о пол, залетают в коннектор. Отсюда подвал плохо просматривается. Ну, в принципе, не думаю, что человек будет стоять, когда полетит раскид А. То, что видно топ-мидл, в принципе, все равно пациенты подвала. И будут заходить, чекать. Один лево заходит, один право. Перед тем, как они будут заходить в коннектор, они будут просто давать там флешку себе какую-то. Или так. Будут заходить убивать. Вот это все. По раскиду на А. Можно давать дым под ковры, середина плена тройка, или просто обычный раскид по С. Хотя можно сюда. Как это исполняют? Раниваешься по этому кафелю, то дым под ковры будет. По этому кафелю, вот есть полоска, в конец полоски. Бросаешь. Там его можно подравнять, сейчас, по-моему, с щелью там справа. Это уже будете сами фиксить. Ну, такое себе. Там, чуть прицелом доведете там на пару пикселей бросить. Дым на середину плента. Дал дым. И вот сразу же можно дать молотов по черной точке. Вот на стене. Сжигает между чего. Дым за 3. Мэнси за ним. Ну, без понтова, тут сразу видно модельку. Ну, в принципе, все.